То вже можна Добрий говорити. день. От ми зібралися з скалою, з районом, побачили правий сектор, як робить на Одесську дорогу. От вирішили самі собі вийти, нам ніхто не допомагає, не ніхто на нас не дивиться. Люди допомагають, люди допомагають да. от ми зібралися з хлопцями. Починаємо, кинулися там по пару гривень, почали заливати, люди почали підтягуватись, магазини почали допомагати нам, цемент, хто як чим може. І там і робимо дорогу. Власті на нас не дивляться. Машини ми свої кончаємо по цій дорозі. Ромашка молодіста і все. Ромашки уважуха. Да. Щоб ти зенила в тому, кабінеті. <сум> слава Україні! Героям слава! Які вложили в наші дороги, в наш піромат. Я не бачу тільки, що вложили. Де, подивіться. В цю яму вложили 3 мільйони, зарили. Чи де вони зарили ті ролики? Я хочу нагадати, що ця дитина зробила для цього міста намного більше, ніж наші депутати і ці всі остальні. Вона за день назбирала 4 тисячі гривень.

i <laughs> Мы сейчас находимся в городе Пиромайск, район Скалы. Что у нас происходит? Вот куча земли выгорнутая. Вдоль дороги кто-то поубирал от бордюров. Кто же это? Наверное, наша миска Влада сделала. Наводит в городе порядок. Чтобы было понятно, мы движемся со стороны грушевки, городу, через район скалы. Улица Урицкого. Абсолютно убитая дорога, по которой ни пройти, ни проехать невозможно было. Сейчас она... Хоть немножко приводится их в порядок кем-то вот у нас тут одорожена латка серьезная латка бетонная на этом спуске вообще невозможно было проехать яма на яме долгие годы подряд опять латки огорожено Техника безопасности Куча машин Опять лапки Как хорошо сделали в Долу Байдюра Это сколько бетона ушло Прям сделано. По всей видимости, даже не украдено отсюда ничего. С левой, с правой стороны опять латки. Не первый день, наверное, происходит ремонт дороги. Ну, тут чуть-чуть затруднено движение, но ничего, водители друг друга понимают. Разминулись благополучно. Опять латки. Уже километра полтора-два мы уже проехали. Опять латки. Ямы здесь были по колено. А вон и ребята, которые ремонтируют. Сейчас стану где-то поудобнее и спрошу, что происходит. намешалки мешалки, латки, люди. Выйдем, спросим у людей, что происходит, кто командует. И вот так дружненько все работают. Не буду мешать, сейчас выльют раствор, потом спросим, кто это все делает. Слава Украине! А ну кто тут может лопату поставить, что-то рассказать? Что это делает? Каким чином это происходит? Да. Может это местная влада чем-то помогает? Да. Вот. Да, Ничем не помогает. 40 да, да, кто... да, расскажи, да. что тут происходит и что вас да, до этого привело, что вы делаете дорогу? Достало. Достало, достало. Ми кожен тут водій, кожен їде 4 рази в день по цій дорозі. просто задостало. Так у нема, нема, нема. нас ж є мер, яка повинна цим займатися. І вона каже, що якщо не вона, то тут почнеться хаос. А, а де ж мер? мер? А де ж мер? А де ж хаос? Оце той хаос, який вона нам... Обіцяла? Да. Народ взяв свої руки і сам ремонтує дорогу. Ось це той хаос. Да. А, так хаос це да. бачить, а? Так хаос... да. Ну щось, ідійте, говорить на це. Да. Зібралися з да, хлопцями, сиділи вечором, обідали. Подумали, що треба робити. Це. Да. Хто, як Кожного по машині є. А машину кожну, кожну неділю треба робити. Димент, як що, де? Ну розкажіть. Маленькі дівчата у нас збирають гроші. На ремонт Тот, що, Тот, може то, що їде, сам стоє гроші. Магазини дають дають по 10-5 мішків. Ну, ви не думаєте, що хтось погони собі собі наділи, що зорганізували общественно і зробили ремонт. Они так и сделают Они так и сделают. Да еще, мают они вид носи? Нет, никаких. Это какая-то организация, Просто мы просто жители Жители этого района. Халат Мы попали на трон на сектор дорогу. И решили себе забрать и сделать так. Ну так я смотрю, что в Николаеве господин Мериков, наш губернатор, ну взялся за дороги, я думаю, может и тут он взялся? Нет, Или нет, хотя бы нет. власть наша что-то взяла и сделала? Власть в отношении никого не имеет. А а она только проиграла, да? Она, она, она. Мужики, спасибо вам от всех водителей. Вы делаете правильное дело. Вы продолжать.